В немой глуши степей горючих, за дальней цепью диких гор, жилище ветров, бурь гремучих, куда и ведьмы, смелый взор, проникнуть в поздний час боится, долина чудная таится, и в той долине два ключа, один течет волной живою, по камням весело журча, тот льется мертвою водою. Кругом все тихо, ветры спят, прохлада вешняя не веет, столетние сосны не шумят, не вьются птицы, лань не смеет, в жар летний пить из тайных вод. Чета духов с начала мира, безмолвная на лоне мира, дремучий берег стережет. С двумя кувшинами пустыми предстал отшельник перед ними, прервали духи давний сон и удалились страхи полны. Склонившись, погружает он сосуды в девственные волны. Наполнил. В воздухе пропал и очутился в два мгновения в долине, где Руслан лежал. В крови, безгласный, без движения. И стал над рыцарем старик и вспрыснул мертвую водою, и раны засияли вмиг. И труп чудесной красотою процвел. Тогда водой живою герой старец окропил, и бодрый, полный новых сил, трепеща жизнью молодою, встает Руслан на ясный день, очами жадными взирает, как безобразный сон, как тень, пред ними минувшие мелькает. Но где Людмила? Он один. Уж побледнел закат румяный над усыпленную землей, дымятся синие туманы, и всходит месяц золотой. Померкла степь. Тропою темной задумчив едет наш Руслан, и видит, сквозь ночной туман вдали чернеет холм огромный, и что-то страшное храпит. Он ближе к холму, ближе, слышит, чудесный холм как будто дышит. Руслан внимает и глядит, бестрепетно, спокойным духом, но, шевеля пугливым ухом, конь упирается, дрожит, трясет упрямой головою, и грива дыбом поднялась. Вдруг холм, безоблачной луною, в тумане бледно озарясь, яснеет. Смотрит храбрый князь, и чудо видит пред собою, найду ли краски и слова. Пред ним живая голова. Огромные очи сном объяты, храпит, качая шлем пернатый, и перья в темной высоте, как тени, ходят, развиваясь. В своей ужасной красоте, над мрачной степью возвышаясь, безмолвием окружена пустыня сторож безымянный. Руслану предстоит она, громадной, грозной и туманной. В недоумении хочет он таинственный разрушить сон. Вблизи, осматривая диво, объехал голову кругом и стал пред носом молчаливо. Щекотит ноздри копьем, и, сморщись, голова зевнула, глаза открыла и чихнула. Поднялся вихрь, степь дрогнула. Взвиваясь пыль, с ресниц с усов, с бровей слетела стая сов. Проснулись рощи молчаливы, чихнуло эхо. Конь ретивый заржал, запрыгал, отлетел. Едва сам Витязь усидел, и вслед раздался голос шумный. «Куда ты, Витязь, неразумный? Ступай назад, я не шучу, как раз нахало проглочу». Руслан с презрением оглянулся, бороздами удержал коня и с гордым видом усмехнулся. «Чего ты хочешь от меня?» Нахмурясь, голова вскричала. «Вот гостя мне судьба послала. Послушай, убирайся прочь. Я спать хочу, теперь уж ночь. Прощай!» Но Витязь знаменитый, услышав грубые слова, воскликнул с важностью сердитой. «Молчи, пустая голова! Слыхал я истину, бывало. Хоть лоб широк, да мозгу мало. Я еду, еду, не свищу, а как наеду, не спущу».